Siddhant Saraswati Vijayate Gauriya Goshthipati Bande Guru Pada Dandam Bhakta Binda Samannitam Sri Chaitanya Prabhum Bande Nitta Ananda Sahoditam Sri Nanda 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 Bande Radhika Charano Dayam Gopi Jano Samayuktam Binda Banam Manoharam Vancha Kalpataru Vashakipa Sindhu Bhavacha Patitanang Pavone Bhavishnavibhyo Namo Namaha Mukam Karoti Vachalang Pangung Langhaiti Girim Yatki Patam Hang Bande Parama Anandu Madhavam Bindavai Tulsidevai Piyavai Kesava Sacha Shna Bhakti Pade Devi Satya Vattvai Namo Namaha Narayana Namaskritta Naram Chaiva Narottamam Devim Saraswatim Vyasam Tato Jayo Mudira Sankirtane Krishna Kathopadeshe Gauriya Patrasya Prakasane Cha Sadanurakta Guru Bhakti Yukta Bhakti Pramadaksha Jagod Varuna Deyam Sada Paribhavagnam Abhishtaduham Tirthas Padam Siva Virinchanutam Saranyam Bhittatiham Panutapal Bhavadiputam Bande Mahapurushate Charuna Rivindam Yat Pada Pallavanaka Chandamani Chataya Bispurji Togimapigavadushva Darshi Purunanuragura Sasagura Saramurti Saradhikamai Kada Kipam Karasi Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Sri Krishna Chaitanya Prabhu Nityananda Sri Advaita Gadadhara Sivasadi Gaura Bhakta Binda Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Ajanulambita Bhujau Kanaka Bodhato Sankirtanai Kapitaro Kamala Yatakshu Visham Baro Dijavaro Jugadhar Mopalo Bande Jagat Priyakaru Karuna Bhataru Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare Namami Gange Tava Pad Pankajam Sura Surair Vandito Dibharupam Bhuktim Cha Muktim Cha Dada Sinitam Bhavanurupe Na Sada Naranam Ganga Taranga Ramaniya Jata Kalapam Gauri Nirantara Vibhushi Tobam Bhagam Narayano Priyamananga Madapaharam Varanasi Purapati Bhajavishanatham Vagisa Jusha Vadane Lakshmir Jasha Chavakshasi Yasyaste Hide Sambhid Tvam Shingamaham Bhaji Hare Krishna Hare Krishna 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 Hare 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 Ram Hare Ram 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 Hare
Abhisriti Krishna Padara Bindayor Kshinoti Abhadrani Chasantanoti Shatta Sasuddhim Paramartha Bhaktim Gyanam Chavigyan Virag Yuktam. Abhisriti Krishna Padara Bindayor Kshinoti Abhadrani Chasantanoti Shatta Sasuddhim Paramartha Bhaktim Gyanam Chavigyan Virag Yuktam. Gaudiya Goshtipati. Шри Шрила Бхакти Сиданта Сарасвати Госвами Такур Прабхупада Парамамса Джагадгуру сказал, стремиться контролировать этот мир, меня заточит в цепи Майи. Если я хочу контролировать это общество, хочу, чтобы все меня уважали, все выражали мне свое почтение, следовали за мной. В таком случае для меня это причина моего заточения в материальном мире. Люди, простые люди, они не понимают этого. Прабхупада говорит, если у нас будет такой менталитет, целый мир должен быть контролирован мною. Я хочу контролировать весь мир. Если мы будем иметь такие желания, то это станет причиной нашего рабства. И с такими понятиями мы не сможем никогда освободиться от Майи. Я в другой день сказал вам, что весь мир, не только весь мир, все мира, все проблемы, которые существуют в бесконечных мирах, это все и из-за зависти, из-за соревнований. Все хотят доминировать, все хотят контролировать других. Материальный мир — это то место, где все хотят эксплуатировать друг друга. Здесь все эксплуатируют друг друга. Он хочет эксплуатировать ее, она его. Это Бога Майя Джагат. Эксплуатация — это нормально для, для материального мира, поэтому так все и происходит. Но Бхагават Смрити — это самая важная вещь в нашей жизни. Я совершаю баджан всю жизнь. О, Махарадж, я такой молодец большой, но в конечном итоге я даже не могу вспомнить Бхагавана. То есть и для чего тогда такой баджан нужен? Бхагават Смрити, памятование о Бхагаване, оно обязательно должно присутствовать. Я целую жизнь совершаю баджан, но в момент оставления тела я не могу вспомнить Бхагавана. Я вспоминаю своих внуков, внучек и всех остальных. Это большая проблема. Это неуспешный баджан. Успех в баджане означает, что вы постоянно ощущаете вот эту вот связь с Бхагаваном. У вас есть постоянная связь с Бхагаваном. Чистые гуру вайшнавы, они связаны с Бхагаваном напрямую, с духовным миром они связаны. Вот почему они могут говорить о духовном мире постоянно. Не то, что они что-то там запоминают и потом говорят об этом. Нет. Это естественно для них. Постоянное памятование — это самая важная вещь в нашем баджане. Без памятования мой харинам, моя джапа, тапа, аскеза — это все бесполезно, если мы не помним Бхагавана. Вчера я говорил о том, о Сиданте Вичаре Прабхупаде. Воспевать харинам и встречаться с Бхагаваном — это одно и то же. Попытайтесь понять, эта Сиданта, она очень важна. Важно воспевать святые имена и встречаться с Бхагаваном — это одно и то же. Это означает, что ваш харинам должен быть на уровне. И с каждым произнесенным харинамом вы встречаетесь с Бхагаваном, вы его видите ясным образом. И это таинство баджана.
Последний момент своей жизни, если я не вспомню Бхагавана, то тогда все бесполезно. На самом деле, Шраван, Киртан и Смаран, они все связаны друг с другом. Шраван, Киртан и Смаран, они взаимосвязаны. Шраван, Киртан и Смаран, они взаимосвязаны. А вы спросите меня, вы можете меня спросить, а как же так? И дело в том, если я хочу слушать Харикатху, если мне нравится слушать Санкиртан, тогда кто-то его должен совершать, этот Санкиртан. То есть я могу слушать Санкиртан только тогда, когда кто-то его поет или говорит Харикатху. То есть кто-то должен Киртан совершать. Кто-то совершает Киртан, и у меня появляется возможность совершать Шраван. Иначе это невозможно. А если вы совершаете Санкиртан, предположим, вы совершаете Санкиртан. Вы совершаете Санкиртан, и в то же самое время вы себя слушаете. Я совершаю Санкиртан, и в то же время я себя слушаю. Я свою Харикатху также и слушаю ее постоянно. Я говорю Харикатху, это Киртан. И в момент повторения Харикатхи, говорения Харикатхи, я ее же и слушаю. И в то же самое время моя память, она должна быть связана с Божеством. Если я прерву связь с духовным миром, тогда у меня не будет возможности говорить Харикатху. Предположим, я хочу говорить о Бхагаване, но мой ум, он куда-то ушел в другое место. Тогда все будет прервано. Я не смогу говорить Харикатху. Я должен поддерживать связь с Бхагаваном постоянно, с Бхагаваном и с духовным миром. И тогда у меня будет возможность говорить Харикатху и слушать ее. Шраван, Киртан и Смаран, они взаимосвязаны. Если я помню о Бхагаване, если я совершаю киртан, и я остаюсь всегда на связи с Бхагаваном, тогда нет никаких проблем, и их не может быть. Шри Чайтанья Махапрабху, он хотел доказать этот момент. Он, как правило, говорил, я повторяю Махамантру. Повторяйте Махамантру непрерывно. Вот это слово, оно означает постоянно говорите о Бхагаване. Если вы прерветесь, если вы сделаете паузу, тогда Майя Деви получит шанс вторгнуться в этот промежуток. Если ваша харикатха, ваш санкиртан будет прерываться, то тогда в эту паузу войдет Майя Деви, и она вас пнет, и у вас будут проблемы, большие проблемы. Вот в этот промежуток, в эту паузу войдет Майя Деви. Когда вы спите, и когда вы бодрствуете, когда вы кушаете, когда вы куда-то идете, постоянно вам нужно повторять Харинаму Санкиртану. Повторяйте постоянно Наму. Вы не должны больше ни о чем думать. В вашем сердце не должно быть никаких других мыслей. И несколько дней назад я сказала о том, что ум, он не может быть пустым, пустовать не может. Те, кто занимается йогой, они
пробует удалить всю материю из своего ума. Существует так много техник, вы не можете понять. Они медитируют, и материя появляется в уме, и они пробуют ее удалить. И у них это не получается. Они пробуют, но материя приходит снова и снова. Они пробуют избавиться от этих материалистических мыслей, от мыслей, в принципе. Но вначале это невозможно, у вас ничего не выйдет. Это называется пратьяхар. Пратьяхар значит убрать, как сказать, ваш ум, он бегает за материей, а вы пробуете остановить ваш ум. Это означает пратьяхар. И снова ваш ум, он начинает бежать в сторону материи. И вы опять пытаетесь его остановить. И опять у вас ничего не получается. И вы должны... для того, чтобы добиться каких-то результатов, нужно применять огромные усилия, неустанные. Бхактивинод Такур советует, когда вы совершаете харинаму, воспеваете святые имена, могут вас посещать постоянно какие-то мысли. Но если вы устанете от этого, тогда вы проиграли. Когда вы воспеваете святые имена, воспеваете харинаму, вам нужно постоянно пытаться... Не договорил Бабаджи. Одни иностранные преданные, они приехали, чтобы встретиться с Бхакти Валабтирта Госвами Махарадж. Они встретили меня. Бхакти Валабтирта Госвами Махарадж, он был там. И, в общем-то, эти преданные, они меня спросили: «О, Махарадж, у нас есть один вопрос. Во время воспевания харинамы, о чем мы должны думать? О чем мы должны стараться думать?» И я тогда сразу же ответил: «Вам нужно думать о лотосных стопах вашего Гурудева». Не о лотосных стопах Рады и Говинды. Нет. Почему? Вы не можете понять таинство. Почему я им это сказал? Я знаю, обусловленные души, они не могут памятовать о Радхе и Говинде. Они думают, что это герой и героиня. И Нитьянанда Гор, окей, можно концентрироваться на горе Нитьянанде, но они все равно не могут этого сделать. То есть я дал им такой совет, что для начала концентрируйтесь на лотосных стопах вашего садгуру. Но если ваш гуру, он асадгуру, то я не об этом сейчас говорю. Мои слова, они, я говорю о стандартах. То есть концентрироваться нужно на садгуру, не на асадгуру. Вам нужно сначала разобраться, ваш Гурудев, он садгуру или асадгуру. Я сейчас имею в виду садгуру, тот гуру, который связан с Вайкунта Джагатом, с духовным миром, у кого сварупа в духовном мире. Прабхупада говорит, садгуру обязательно имеет свою сварупу в вечном мире, в духовном мире. Если он нитья-сидда, это все понятно, но также садан-сидда, когда преданный достигает ситхи, его сварупа, она как бы он, как сказать, находит ее, она в духовном мире. То есть неважно, садана-сидда или нитья-сидда. Если это садгуру, то вам нужно концентрироваться на его лотосных стопах. Конечно же, если у вас есть любовь в отношении вашего Гурудева, вера в него, если у вас нет никакой веры в него, никакого уважения и любви к нему, то тогда это ни к чему не приведет, если вы будете концентрироваться на его стопах. Самая главная вещь в нашей жизни — это огромная вера в лотосные стопы Гурудева. Это ключ к успеху. Если вы меня спросите, что является ключом к успеху? Огромная вера в лотосные стопы Гурудева — это ключ к успеху. Попытайтесь запомнить. Вам, помните постоянно лотосные стопы вашего Гурудева, если вы развили любовь.
любовные отношения с Ним. И тогда сегодня или завтра вы увидите Радху и Говинду. Но если вы начнете с Радха Говинды, вы тогда поймете сами, что это ни к чему не приведет. Прабхупада, он постоянно говорил, что лотосные стопы Гурудева, Гуру Чаран, это трансцендентная среда, через которую мы можем увидеть, что является чем в духовном мире. Если мы сами с помощью своего ложного эго попытаемся понять, что есть что в духовном мире, то мы, несомненно, провалимся, у нас ничего не выйдет. То есть мы можем применить свои деньги, богатство, влияние, но это неправильный подход. Вы можете старательно так пробовать снова и снова, но у вас ничего не получится. Собственными усилиями вы никогда не сможете осознать, что есть что в духовном мире. Если вы будете применять давление, то вы провалитесь, у вас ничего не выйдет. Много раз Прабхупада сказал, Гурупад Падма — это прозрачная среда, через которую мы сможем увидеть, что есть что. Предположим, я говорю Харикатху, и я отказываюсь от своего Гурупад Падмы. «О, ты ничего не знаешь». Тогда это никакая не Харикатха. Будьте уверены, что когда я говорю Харикатху, я держу Гурупад Падму перед собой. И я постоянно смотрю на его лотосные стопы, смотрю на лотосные стопы Прабхупады. Они здесь присутствуют, и они меня поддерживают. Они дают мне вот эту поддержку говорить Харикатху. Ваше зрение, оно пока еще не хорошее. Вы можете обратиться к доктору, и доктор поможет вам выбрать очки или там линзы, и тогда вы сможете увидеть все как положено. Через линзы, через очки вы сможете увидеть мир таким, какой он есть. И это пример. Точно так же Гурупад Падма — это прозрачная среда, с помощью которой вы можете увидеть, что есть что. Но вашими собственными усилиями вы ничего не добьетесь. Ависмрити означает памятовать о Бхагаване непрерывно. Не должно быть никаких перерывов в вашей медитации на Кришну. Абхадра значит амангал. И амангал — это значит, что у вас есть материальные мысли, вы пробуете от них освободиться, но у вас ничего не выходит. Это анартха. Абхадра значит анарта. Анарта, амангал. Я могу вернуться к этому моменту. Сначала я хочу вам сказать то, о чем сказал Бхактинот Такур. Когда вы совершаете Харинаму, ваш ум гуляет тут и там, но по этой причине не расстраивайтесь. Будьте терпеливы, и постепенно вы дойдете до того момента, когда у вас получится памятовать о Бхагаване. Вы должны совершать Харинаму, и параллельно вам нужно совершать Гуру-Севу. Бхактинот Такур говорит, обусловленные души, они не могут произносить Харинаму, они не могут совершать Харинаму, они совершают только Апарадхи. Я могу вам привести пример. Вчера на Бенгале я об этом сказал, и сейчас я об этом вспомнил. Сидда Бабаджи Махарадж, он был Сидда Махатмой, и он понял, что некоторые из его учеников, они совершают
какую-то ерунду вместо харинамы. То есть они там воспевали харинамы, а сами там думали о чем-то непонятном. И тогда Бабаджи Махарадж сказал: поднимитесь, идите, идите поливайте баклажаны. И, в общем, займитесь там в саду, вырвите все сорняки из сада. Но мы не для этого сюда к тебе пришли. Мы не пришли сюда выращивать растения. Мы пришли сюда совершать баджан. А Джаганат Бабаджи Махарадж отправил их в поле. И они не захотели подчиниться ему. И тогда... И наш Бхактинот Такур, он очень часто приходил получить даршан Джаганат Дас Бабаджи Махараджа. Бхактинот Такур был магистратом. И Джаганат Дас Бабаджи Махарадж сказал Бхактинот Такур: смотри, они думают, что они воспевают харинаму, но на самом деле они ерундой занимаются. Я тогда им сказал, чтобы они пошли в поле, работать на поле. Но они не хотят мне подчиняться. Они думают, что они читают харинам, но на самом деле они теряют свое сознание. Сознание идет вниз. Они совершают намапарадху. И я им приказал пойти в поле, полить баклажаны и так далее. Но они сказали мне: нет, мы не пришли сюда для того, чтобы поливать баклажаны. И Бхактинот Такур сказал им: вам придется следовать наставлениям Бабаджи Махараджа. Когда вы будете поливать баклажаны, это и будет вашим баджаном. Когда вы будете поливать баклажаны, это будет баджаном, а ваш харинам — это не баджан. Бхактинот Такур: я вам не говорю не воспевать харинаму, нет. Попробуйте понять смысл, почему я вам это все говорю. Вам нужно совершать севу, служение, и повторять харинаму. Например, когда вы готовите, воспевайте харинаму. Когда вы убираетесь, воспевайте харинаму. Повторяйте постоянно святые имена, не останавливайтесь. Ваш язык не должен отдыхать. Он должен постоянно произносить харинаму. Когда вы идете по улице, повторяйте святые имена непрерывно. Бхактинот Такур посоветовал: если вы будете воспевать харинаму таким образом, когда ваши руки будут заняты служением, а ваш язык будет повторять святые имена, одним прекрасным днем вы обнаружите, что истинная харинама появилась на вашем языке. Если вы будете практиковать таким образом, то одним прекрасным днем вы обнаружите, что вы повторяете настоящий харинам. Настоящий харинам явится на вашем языке. Это был совет Бхактинот Такура. Амангал исчезнет из моей жизни, и я очищусь через слушание Харикатхи и повторение святых имен. Моя душа, она покрыта. И это покрытие, как сказать? Первый слой — это корпа, тело. Я осознаю себя как это тело. Кто ты? Я там из такой страны, я работаю там-то, там-то. Нет, мне это не интересно. Ответьте мне, кто вы? Вы мне не отвечаете, что вы душа. Вы мне не говорите, что вы Дживера Сварупа Гоя, Нитья Кришна Рдас. Вы не осознаете себя как слуги Кришны. И это ваша ошибка. Но когда Санатана Госвами Джи, кто является вечным паршатом Махапрабху,
Он, несмотря на то, что он вечный паршин, он, будучи очень скромным, спросил Махапрабху, кто я? И Махапрабху Санатан Госвами не сказал, что я министр, я там работал на короля. Кто я, Прабху? Задал Санатана вопрос Махапрабху. Кто я? Я не понимаю, почему материальная энергия на меня так влияет. Почему я страдаю по этой причине? Пожалуйста, расскажи мне, кто я? И я не знаю, как задавать вопросы. Я настолько глуп. Когда кто-то хочет задать вопрос, на какую тему? Например, кто-то хочет вас спросить о каком-то научном исследовании. То есть для того, чтобы задать вопрос, нужно хотя бы разбираться в этой теме. Если простой человек захочет что-то спросить о каких-то научных исследованиях, если простой человек захочет задать вопрос о баджане, но у него даже вообще нет никаких представлений о баджане, и этот человек, он не может поддерживать чистоту, даже кровать не может в чистоте поддерживать, и он хочет спросить, задать Гурудеву вопрос о Рагануга баджане. Негодяй, ты даже не можешь кровать свою поддержать в чистоте и хочешь задать такие вопросы. Сначала поднимись на тот уровень, сначала получи квалификации, а потом задавай эти вопросы. Ты не квалифицирован, а ты задаешь такие возвышенные вопросы. У тебя есть на это право. Таким образом, создается мешанина. Санатана Госвами, смотрите на его скромность. В следующей харикатхе я тоже затрону этот вопрос. Скромность — это самое важное. Это самое важное, но мы не скромны. У нас ложное эго. Может быть, ложное эго скрывается в нас, мы даже не догадываемся об этом. То есть первый слой, который нас покрывает, это тело. Потом есть также тонкое тело, потом ум, разум, ман, будди, чита, аханкар. Все это обертки вашей души, которые вам нужно разорвать. Вам нужно разорвать все эти обертки и освободиться. Вот почему Бхактивинода Такур пишет в киртане «Джая Джая Харинам». Вы поете этот киртан? Прекрасный киртан, и никто его не поет. Один киртан может изменить всю вашу жизнь. Но никто не заинтересован, никто не поет киртаны. В этом киртане Бхактинод Такур пишет, когда Харинам явится на вашем языке, «Тава альпо спурти пай», немножечко он себя проявится, себя проявит. Вы не понимаете бенгали, что я могу поделать. Если вы только, когда вы поймете, вы сойдете с ума.
Как же так можно было написать? Наш Бхарати Махарадж, он проповедовал постоянно, и он объяснял киртаны Бхактинот Такура. Наротан Такура постоянно объяснял разные киртаны. Бхактинот Такур пишет, когда Харинам появится на вашем языке, перед восходом солнца вы видите, что восточный горизонт, он немножечко красноват. Если в 3:30 вы сядете совершать баджан, вы постепенно потом увидите, что восточный горизонт, он красноват, и потом постепенно-постепенно будет появляться все больше света, и в конечном итоге вы увидите солнце. И вот этот момент, когда все красноватое, это Арунодоя. И точно так же, когда Харинам почти что появился. Тава альпа спурти пай. Все проблемы, они исчезнут. Все страдания исчезнут. Линга банга — это тонкое тело. Оно будет уничтожено. Вы разорвете на кусочки тонкое тело, и тогда душа освободится. Линга банга хой анаяса. Анаяса значит очень легко это произойдет. И вы освободитесь из этой ловушки. Смотрите, насколько был скромен Санатана Госвами, несмотря на то, что он вечный спутник Бога. Кто я? Почему материальная энергия, гуны, мне доставляют столько страданий? Санатана Госвами страдает? Конечно же, нет. Он не страдает, но он задает эти вопросы, чтобы научить нас. И Махапрабху сказал, у тебя нет проблем. В твоей жизни не существует проблем. Ты задаешь этот вопрос для того, чтобы весь мир получил благо. У тебя все в порядке, я же знаю тебя. У тебя нет проблем. С тобой все хорошо, но ты задаешь такой вопрос, чтобы весь мир получил благо. И точно так же произошло в случае Парикшит Махараджа. Парикшит Махарадж задал практически тот же самый вопрос Парикшиту Махараджу. Сукадева Госвами. Парикшит Махарадж задал вопрос Сукадева Госвами. Ато причами сам сидим, йогинам парам гуру. Я не буду обсуждать в подробностях эту шлоку. И Парамамса Гурудева, Шукадева Госвами, он так обрадовался, когда он услышал этот вопрос. Шукадева Госвами так обрадовался. Вы не можете себе представить. Шукадева Госвами стал прославлять своего ученика, Парикшита Махараджа. Ты мне задал такой вопрос. Это экстраординарный вопрос. Такие вопросы, они должны быть в умах людей. На самом деле, ты задал этот вопрос для блага всего мироздания. И Шукадев Госвами, он стал прославлять своего ученика. Твой вопрос, он замечательный. Что он сказал? Какой замечательный вопрос. Сукадева Госвами — это Парамахамса, и он стал прославлять своего ученика Шишью. О, Раджан, отличный вопрос, замечательный вопрос. Такие вопросы, они просто замечательные. Все мироздание получит благо абсолютное. И Махапрабху сказал то же самое.
У тебя нет проблем с Санатаном. Тритап. У тебя нет тритапа. Тритап значит проблемы по причине трех гун материальных. Но ты задал этот вопрос, потому что ты садху. Ты хочешь получить подтверждение. Я знаю, что ты уже сам все знаешь, но ты, тем не менее, задал этот вопрос, чтобы получить подтверждение. Ты все знаешь. Но ты спрашиваешь, чтобы получить подтверждение. Дело в этом. Таким образом, Санатана Госвами, он хотел услышать ответ Махапрабху. Вчера или позавчера, вы можете вспомнить, я вам сказал эту шлоку, вы можете вспомнить ее. Гьянатаха сулаба муктир, бхуктир джогьяди пуннатаха. Шеям садана сахасрэйр, харибхакти судур лаба. Very nice answer. If you follow the track of гьяна, you can get мукти. Прекрасный ответ. Если вы будете следовать пути гьяны, вы получите мукти, освобождение. А если вы хотите наслаждаться, тогда вам нужно совершать яги, совершать разные ритуалы, и тогда вы будете наслаждаться. Вы можете даже попасть на небеса. В общем, можете путешествовать тут и там, желая наслаждаться. Вы не знаете ваших предыдущих жизней. Вы сейчас родились в определенном месте, вы выросли, но вы забываете, что ваша атма, она существовала всегда. И вы не знаете вашу предыдущую жизнь. И таким образом вы крутитесь в самсаре целую вечность. Но вы этого не знаете. Если вы хотите следовать пути кармаканды, много раз Прабхупада сказал, много раз. Кармаканда означает заточение. Вы не помните. Майя Деви, она всегда наготове. Как она вас может заточить? Прямо как рыбаки, которые ловят рыбу, устанавливают всякие приманки, и рыбка глотает приманку, и тогда рыбак вытаскивает рыбку. Майя Деви хочет также кто-то ловит птиц, они там расставляют разные ловушки, иногда даже какие-то липучки расставляют, что птицы прилипают и не могут улететь. Они начинают дергаться, но тем не менее они не могут улететь. Майя Деви, она расставляет ловушки, как вас заточить. А вы птичка, и она хочет вас поймать, но на самом деле вы уже пойманы. Вы не можете с этим поспорить. Майя, у нее всегда наготове разные ловушки. И если вы только сделаете шаг в одну сторону, она сразу закрывает двери. Гьяна, карма, йога — это все не решение. Гьяна, карма, йога не дадут вам никаких решений. Гьяна, карма и йога, они не способны решить ваши проблемы. А через йогу вы можете получить мукти. Но зачем нужно мукти? Существуют разные виды мукти. Не один только лишь вид. Существуют разные виды мукти, вы не знаете. В этом материальном мире
распространено обычное понятие мукти. Это означает освободиться от влияния трех гун. Это означает мукти, подготовительное, preliminary. И если я вам объясню смысл слова мукти, то вы поймете, что существуют разные мукти, это зависит от вашего настроения. Салокья, сайоджа, шашти, сарупья. Сарупья означает, когда йоги совершает баджан, йоги, он хочет получить такое же тело, как у Бхагавана. Красивейшее тело. Почитайте историю Аджамилы. Там вы найдете, увидите, что вишнудуты, посланники Вишну, они выглядят прям как Нараяна. У них четыре руки, у них гирлянда, корона. Они выглядят прям как Нараяна. Они Вайкунта Паршады. Бхагаван их отправил привести Аджамила. Они, когда они явились, они все поразили своей красотой. Но есть одна разница. У них нет Кастуба Мани и Шривацы, то есть драгоценности и знака Шривацы. Когда Бригу Муни пнул Вишну, там остался отпечаток. Вот эти два признака, они не, их нет у паршадов Нараяны. Но все остальное, оно идентично. Это называется сварупья, сарупья. Сашти значит, что я хочу получить те же богатства, что имеет Бхагаван. Вы невнимательно слушаете Брихат Бхагаватамриту. Много месяцев назад я об этом говорил, когда Гопа Кумар попал на Вайкунту. Все паршады, они были настолько богаты. Каждый паршад был настолько богат, что говорить о Бхагаване. Те, кто получили сашти, мукти, у них те же самые богатства, что и у Бхагавана. Салокья — это означает, что я хочу жить на Вайкунтхе навечно. Сарупья — это та же рупа, салокья — та же лока. Саюджа — это отдельный разговор. Саюджа значит, слиться с Брахманом. И также Брахма Саюджа разделена на два вида. То есть можно слиться с неличностным сиянием, безличностным сиянием, или с виграхой, то есть можно слиться с сиянием или с виграхой, как Шишупал, как в случае Шишупала. Вы слышали, когда Бхагаван в общем, отправил Сударшан Чакру, Шишупал, он совершил много оскорблений. И Кришна, он стерпел 108 оскорблений, после чего Бхагаван убил его Сударшана Чакры. Он отрезал ему голову, и голова упала на землю, но даже ни одной капельки крови не упала на землю, потому что в тот момент там была Расоя Ягья. И если бы ягья была осквернена кровью, тогда она бы стала полностью бесполезной. В Экадаши Титхи, когда вы режетесь и кровь выходит, то это нехорошо. В дни поста вы не должны быть осквернены кровью, не должны резаться. В общем, Бхагаван отрезал голову Шишупал, и из тела Шишупала атма вылетела, как свет. И в Веданта Сутре есть одна сутра — Гунат Алагбат.
качественно, дживатма, она подобна свету, но это не свет. Она как бы свет, но это не свет, потому что свет — это материя. Но атма — это не материя. Она как кажется, что это, что она такая сияющая, она обладает сиянием. В общем, дух Шишупала, атма Шишупала, она оставила тело, и постепенно на глазах у всех риши муни она соединилась, слилась с лотосными стопами Бхагавана, и все это видели. Вошла в лотосные стопы Бхагавана. Сайоджа значит слиться с Брахманом. И есть два вида вот этого слияния. Сияние и соединиться с Виграхой. Но в любом случае, преданные, они не хотят даже ничего слышать о Сайоджи. Что говорить? То есть, они не хотят ни спрашивать Сайоджи Мукти, и даже слышать они ничего не хотят о Сайоджи Мукти. Потому что когда кто-то получает Сайоджи Мукти, он разрушает отношения с Бхагаваном. Попытайтесь понять этот момент. Сайоджа — это значит, что вы хотите разрушить ваши отношения с Богом. Бхагаван, вы должны бы служить Бхагавану, вы преданные, но вы хотите разрушить свои отношения с Бхагаваном. Вы хотите слиться с Ним, и тогда не будет никакой разницы между Бхагаваном, преданным и преданностью. Вся разница испарится. Вот почему Махапрабху говорит. Они хотят умереть. Они, преданные, они предпочитают умереть, но чем получить Сайоджа Мукти. Они хотят, предпочитают умереть. Они никогда не примут Сайоджа Мукти. Сайоджа Мукти — это тип освобождения, он очень опасен. Потому что вы разрушаете отношения с Бхагаваном. Мы вечны, Бхагаван вечен, и мы должны служить Бхагавану, и в случае Сайоджа Мукти разрушаются вот эти отношения с Бхагаваном. Посредством совершения разных яги вы сможете наслаждаться. Если вы будете совершать яги, вы получите, вы можете стать даже королем рая, можете получить столько всяких званий и титулов, можете стать могущественным. Это все возможно посредством яги. Но зачем это все? Какой смысл во всех этих наслаждениях? Эти наслаждения, они все равно на два дня. В любом случае вам придется отказаться от желания наслаждаться. Желание наслаждаться очень опасно. Мы дошли до 11 песни, 11 главы. Мы уже продолжаем 2-3 года обсуждать эту тему во время Пурушоттам Враты, Картика Враты. Я могу также вам дать ответ по поводу Сиддханта Вичары Прабхупады в отношении 11 песни. То есть почему я принял такое решение обсуждать 11 песню. Бхагаван перед тем, как покинуть этот материальный мир, в общем, когда Бхагаван решил удалиться из этого
покинуть этот мир, Удава, он очень сильно расстроился, и он не хотел оставаться здесь. И Кришна тогда сказал: «Если ты меня любишь, тогда это твоя обязанность выполнить мой приказ. Я не нахожу никого более подходящего, чем ты, для того, чтобы остаться здесь, как мой представитель. Тебе придется остаться здесь и стать моим представителем. Тебе нужно будет переварить все то, что я тебе расскажу, и ты будешь проповедовать, и в зависимости от квалификации различных людей, ты будешь давать им различные наставления, чтобы спасти их. Если я спасу кого-то из вас, одного из вас, Бхагаван будет настолько счастлив. Достаточно только, если я спасу одну душу, Бхагаван будет очень доволен, и он меня благословит. Удав Махарадж задал столько много вопросов, и сейчас мы дошли до того момента, где Бхагаван дает наставление Удаве. Удава, смотри. Йога, гьяна, саддхая, дхай. Я не получаю удовлетворения полного, когда кто-то идет этими путями различными. Удава, мне не так уж и нравится. Я не получаю полнейшего удовлетворения, когда кто-то занимается йогой, санкхей, аскезами, иштапурти. Иштапурти значит делать что-то хорошее для социума, например, рыть колодцы, совершать какие-то благостные дела. Иштапурти. Какие-то благостные поступки для человечества. Иштапурти. Но саддхайостапастягу нештапуртим на дакшина. Дакшина. Я не в восторге даже от всех вот этих вот процессов. Санкхо-гьяна означает это таинство Пракрити и Пуруша. Как они создают материальные миры совместными усилиями. И об этом всем рассказывает Санкхья-йога. Кто-то может совершать тапаси, кто-то делает пожертвования, кто-то занят иштапурти. И Кришна говорит: я не так уж и удовлетворен этими всеми разными процессами. Для того, чтобы освободиться от майи, от оков майи, существует одно единственное лекарство — это сатсанга. Удава, ты не можешь сравнить сатсангу с никаким другим, ни с чем другим. Когда кто-то берет обет, совершает врату, совершает яги, кто-то, может быть, читает веды, кто-то обходит все святые места.
Яма означает контролировать поведение взбалмошное, контролировать ум. Сатсанга — это самый лучший путь, самый лучший, как сказать, причина Кришна Бхакти — это саду санга. Лава матра саду санги сарва сидди хой. Бхагаван говорит, я чувствую себя в ловушке, когда кто-то начинает совершать сатсангу. Я чувствую себя в ловушке, потому что что значит сатсанга? Сатсанга значит говорить о Кришне. Понимаете, вы куда-то идете совершать сатсангу. Если вы не слушаете харикатху, то какая же это сатсанга? Сатсанга означает харикатха. О, сатсанга — это также кушать чанарасу. Нет, это не сатсанга. Но кто-то может сказать, мы, у нас сатсанга была, столько просада было вкусного. Нет, сатсанга — это харикатха. Если нет харикатхи, то это не сатсанга. Бхагаван Капилджи сказал матери: «О, мать, почему я тебе говорю о сатсанге?» Потому что, совершая саду-сангу, у тебя будет возможность слушать о Боге, потому что саду, они не разговаривают на мирские темы. Когда собираются саду, они разговаривают о Кришне, и это признак саду. Саду, он всегда потерян в другом мире, как будто бы он из другого мира. Садху, они ненормальные люди, они потеряны где-то. Это признак садху. На саддхайо стапастяго, нешта путим нодакшина, братани, ягьяс чандьянси тиртани, ниома ямаха, ятха аварундхе, сатсанга, сарва санга, паху, химам. Actually, there is the only medicine. Единственное лекарство — это сатсанга. Or any kind of sangha. If you like to go out of the effect, если вы хотите освободиться от других санг, вам нужно совершать сатсангу. Капилджи Махарадж сказал матери, если вы хотите освободиться от влияния других санг, вам нужно совершать сатсангу. Что Капилджи сказал? Бхагаван Капилджи сказал своей матери: любой вид санги, что вы совершаете повседневно, на работе, дома, это все ловушка. Любой тип санги — это ловушка. Это своего рода ловушка. Материальная жизнь, вы обязаны ее прожить. Вы обязаны получить плоды ваших предыдущих поступков. Поэтому вы страдаете. Любой человек и даже животные, они не могут избежать санги. Санга — это must.
невозможно жить без сангхи. И даже если кто-то скажет, заявит, я ни с кем не общаюсь, я не совершаю никакой сангхи, я один живу. Нет, я тебе говорю, ты совершаешь сангху в своем уме. Может быть, внешне, физически ты не совершаешь никакой сангхи, но сангха, она совершается в твоем уме. В уме ты совершаешь сангху. Я вам уже объяснил, что ум, он никогда не может быть пуст. Вы можете увидеть ваш ум. Ум не может быть увиден, но вы можете почувствовать, что ум существует. И в уме, под микроскопом, вы можете увидеть, что когда луч солнца попадает в комнату, не под микроскопом, просто когда луч в комнату попадает, вы видите много пыли, частичек пыли. И если вы посмотрите на воду через микроскоп, вы увидите, что там множество всяких осадков, даже если вода профильтрована. Точно так же, даже если ваш ум, он профильтрован, все равно там есть какой-то осадок. И единственное решение этой проблемы — это садусанга. Вам нужно заменить этот... Ум не может быть пустовать. Вам нужно просто заменить грязную воду на чистую воду. Вам нужно поместить в свой ум мысли о Бхагаване, о Наме, Даме и так далее, воспоминания о поездке, например, в Святую Даму. И таким образом вы можете заменить, удалить материалистические мысли. Капилджи Махарадж сказал своей матери, общение, санга — это причина твоих страданий. То, что ты проживаешь сейчас в твоей жизни, причина этому — санга. Асад значит что-то, что не существует вечно. И когда вы совершаете сангу с тем, что существует не вечно, с асад, эти объекты, они не вечные. Люди, объекты, все временное. И одним прекрасным днем все будет разрушено. Это называется анитья. Анитья значит асад. Асад значит то, что не сад. Сад значит то, что существует вечно. И то, что не существует вечно, это асад. И когда вы концентрируете свой ум на муже, на жене, на детях, это все временное, переходящее, на два дня. Тогда вы в ловушке. Но если вы разовьете, если вы будете совершать ту же самую сангу, что является причиной вашего заточения, если вы будете совершать ту же самую сангу, саду, то есть вы будете общаться с садху, тогда при помощи общения с садху-гуру вайшнавами вы освободитесь, и это будет настоящая свобода. Вы полностью освободитесь от майи, у вас не будет никаких проблем. Только в том случае, когда вы будете совершать сатсангу с чистым сердцем, если вы будете пробовать совершать сатсангу и в тот же момент совершать асатсангу, тогда нет никаких гарантий. Бхагаван дал следующий пример Удаве. О, Удава, если ты мне не веришь, я тогда тебе приведу пример. Как все вот эти вот личности, они добились успеха, они получили мои лотосные стопы. И это было только благодаря, это произошло только благодаря сатсанге. Они не совершали ни аскезы, не следовали никакому пути. Только совершив сатсангу, они получили мои лотосные стопы. Видьядхарах манушешу, вайшаха
Шудраха Сриу Антая Антая Радиостамо Пракратаюс Тасмин Тасмин Юги. Анага, и Анага. О персоналità libera dal peccato. Questa parola è o личность свободная от греха. Удава. Это его своего рода кличка. Удава. Как сказать? Прозвище. Демоны, ракшасы. Мригаха хага. Мригаха, кхага, all deers and, you know, birds, олени, птицы, гандхарвы, апсары, наги. Все вот эти вот личности, гуджак. Что значит гуджак? Сиддхачаран, вы знаете, они живут на высших планетах. Гандхарвы, апсары, кинвары. У них разные обязанности. Некоторые только танцуют, другие они поют, третьи играют на музыкальных инструментах. Они живут на высших планетах. Гуджак, они живут в Гималаях вместе с Кувером. Кувер — это бог богатства. Мы знаем, что Лакшми Деви, она является богиней богатства, но она является богиней легального богатства. Но Кувер, он в ответе за черные деньги. Например, если вы выиграли в лотерею, это все из ведомства Кувера. Это нечистые деньги, нечистое богатство. И Гуджак, они служат Махадеве. Там есть один город в Гималаях. Локапури, если я правильно понимаю. И там они под руководством Кувера служат Шанкару. Бхагаван Шри Кришна дает следующий пример. Все вот эти личности, демоны, ракшасы, олени, птицы, гандхарвы, апсары, наги, сиддхичарна, гуджак и все остальные. Только благодаря саду санге они обрели мои лотосные стопы, они освободились. И завтра я буду говорить об этом в подробностях. С какой шлоки я начал? Не помните. Чиноти Абхадрани Чашантаноти Чаттоша Суддим Парамати Бхактим Гянам Чавигьяно Вирабиюктам Ванчакалпутам Сикхасам Падхитанан Павана Бхагавишна Бхагавишна.